4 ноября 2017 года. Время 9 часов. Температура плюс 3 градуса. Пасмурно. Сегодня ночью начался ураганный ветер. Порывы были до 25 метров в секунду. Мне пришлось в час ночи встать и носить груз на крыше. Я вышел, и такой порыв дунул. Смотрю, у меня крыши полетели, и подушки, и положки полетели по воздуху. О, какой порыв был. Даже вон там вдалеке у меня 4 пролета забору опять упало. Тяжелый в ту сторону дул. Ветер дул оттуда, юго-западный. А там у нас юг. Штук 20, наверное, я сорвала крышу. Вот эти шестирамочные, они у меня зафиксированы подкрышники. Так что сдуло только тепляки. А сами удержались. А то бы, если бы не зафиксировал, то у меня бы и тут положки все посорвало. Тут все шестирамочные у меня остались нетронутые, а которые на зиму под снег, так крыши сорвало, и полетели и подушки, и положки. Вот видите, на шестирамочных зафиксировано, так они остались. Пришлось 1,5 часа носить кирпичи вот эти вот. Груз-то я убрал, приготовил на зимовку, а тут внезапно ураганный ветер. Дул почти до утра. Вот недавно прекратился. Дул 9-го, только рассвело, и вот я вышел. Опять работа мне с забором. Вот такие пироги сегодня ночью случились. Подушки тут, положки собирал, тут ночью ходил. Иначе все бы сдуло. Но некоторые не сдуло крыша, а некоторые полетели. Видел отчетливо, потому что сейчас полнолуние, хоть и пасмурно, но более-менее так светло. Даже энергия 1:30 отключилась, и энергии сейчас нету. Там у меня как бы маленько забор задержал, и там крыши не сорвало. Пришлось везде носить. Вон там куча у меня кирпичей была сложена. Пришлось 1,5 часа носить, иначе бы все унесло. Вон бардак у меня. И дверь, раму вынесла, стекла побило. Вот такие приключения сегодня ночью, на 4 ноября. Еще придется контрольный делать обход, готовить на зимовку, потому что к 10-му, к 12-му минус 10, минус 15 обещают стабильный снег. Вот пришлось ночью не спать. Сколько ходок я сделал, чтобы кирпичи эти носить. Есть придумка у меня, как закрепить улья к земле. То есть делаешь арматуру штырь, привариваешь тут уголок, с двух сторон забиваешь в землю, с двух сторон, и веревкой перетягиваешь. Ну и очень большая пасека, так что много надо арматуры уголка. А чтобы выдернуть, подставляешь под уголок домкрат,
и вытягиваешь из земли, если они не нужны. У меня были планы перенести те, что под снег, вон на то место. Потому что здесь, чтобы выставить пчел, надо либо трактором убирать снег, чтобы быстрее растаял, либо как в прошлом году я копал тут 20 метров на 3 метра траншею, неделю целую копал, потому что снегу было 80 сантиметров слежавшегося и почти метр. Приходилось копать. Дошел до упавшего забора. Тут я делал шалашик, чтобы укрыть елки, чтобы их зимой не ломало таявшим снегом. Вот смотрю, вот забор у меня опять деревянная от осина подгнила, ветер дунул, вот изъяны двухметрового плотного забора. Мне сейчас опять 2 дня придется разбирать это и городить, как будто мне работы нет. Вон и забор у меня накренился, надо делать подпорки, иначе весь упадет. Вот такая картина. 3 года назад тоже у меня упал пролет при таком сильном ветре. В июне у меня там ветер был сильный, 3 пролета упало. 1, 2, 3, 4, 5, 6 столбов завалилось. Ну там вроде забор выдержал. Там не так часто. Сколько труда тут положишь. И вот теперь на тебе, как говорится, снова работа. Так ты его не подымешь, придется разбирать металлические пруты, штыри, металлические столбы делать. А тут у меня шалашики делал, чтобы весной снег плотный ломает ветки на елке. Все развалило у меня. Вот такая зарисовка. Приходится с утра работать. Антенна у меня выдержала такой ураганный ветер.